Турнир, который мы начали проводить еще 15 лет назад, мы начинали с детей, которые где-то учатся в 7-6 классе. Основная задача была подготовка игроков в команду «Мотор». То есть это все было нацелено на все эти турниры, которые проводились. Все, что делалось здесь в городе Запорожье со стороны клуба, со стороны команды, которая уже играла в Лиге чемпионов, мы за счет этого... Используя такой авторитет этой команды взрослой, и на фоне этого мы приглашали многие команды из других городов, турниры проводились на таком высоком уровне, что как следствие потом с каждого возраста мы проводили разные возраста, где потом дети становились игроками сборной Украины или сборных своих стран. Многие, в основном дети приходили в команду Мотор-2, где формировалась вторая команда, и потом после... Двохлітні роботи в команді Мотор-2 діти потім приходили в першу команду. Багато дітей стали іграками зборної України. вони до сих пор зараз грають і захищають зборної України. В змаганнях взяли участь чотири запорізькі команди у ну, зв'язку з тим, що в Запоріжжі. Місто прифронтової зони ми не можемо, як кажуть, зробити більший склад команд. Хоча команд дуже багато раніше приймали участь в нашому турнірі, відкритий турнір на Кубок Моторсіч. Спочатку був всеукраїнський. Потім він розрісся до міжнародних масштабів. Але з початком воєнних дій на теренах України це змагання, як кажуть, Зійшли на Нівець і ми, як кажуть, не можемо в таких масштабах проводити цей турнір, але в масштабах дитячо-юнацьких спортивних шкіл міста Запоріжжя от, ми підтримуємо традицію і стараємося проводити щорічно цей турнір. Це вже 15-й турнір. В таких іграх і росте майстерність команд, тому що е, тільки під час ігр із більш сильним суперником, більш, як кажуть, на, накатаними гравцями е, краще і росте майстерність всього складу кожної команди. команда мотор была создана на базе детской спортивной школы номер три практически семь человек были уже были игроками молодежной сборной украины ну, впоследствии сейчас вот так прошел такой период времени где многие дети уехали и за счет того что с детской спортивной школы дети уехали многие дети уехали но в школе лагутина остались дети многие дети не уехали сейчас они показывают неплохую игру, хорошую игру. И тренеры, которые работают с этой командой, и Павленко, и тренеры там, и молодые тренеры, которые работают с командой, подготовили хорошую смену, которая сейчас достойно выступает. И дети, которые играли за мотор в этом, на этом турнире, это дети, воспитанники школы имени Юрия Лагутина, олимпийского чемпиона. И вторая команда, которая играла в финале, это мальчики 11 класс, выпускники они действительно показали достойную, хорошую игру. Многие дети действительно раскрылись, действительно показали игру на высоком уровне. В нашей школе сложилось так, что те родители, которые приходили, смотрели, на, болели за команду, приводили детей своих на тренировки, у нас много игроков потом стали высокого уровня. Тот же Вячеслав Лочман, который стал звездой, так сказать, украинского гонбола. потом Юрий Петренко, а потом Александр Семиков. И в будущем, там, сейчас не могу всех перечислить, родителей. Конечно, родители играют большую роль в становлении игрока. То есть они должны помогать тренерам. И в этом, конечно, в этой связке, конечно, тогда рождается игрок высокого класса.